Всем привет! Сегодня вы канале Мочельник Максине, и сегодня часть 2, как делать паспорт для своих любимчиков. Что мы сделали в первой части? Мы написали паспорт. Извините, что я так территорию. Имя, серия, номер, дата и порода. И фото вот тут вот. Тут у меня глазки отпечатались от вот этого вот. Так, длинный хвост 52, 62. Глаза, вот, прекрасные. Что любит ваш любимчик? Играть, бегать, прыгать, скакать и петь. Как вы представляете своего любимчика? Вот так вот. И тут я нарисовала. Дальше мы пишем вот на этой белой страничке. Пишем фото. Фото в самом вверху. Вот так вот. Фото. Дальше перелистываем. И вот тут вот пишем хобби. Хобби. Вот так вот. И обводим в кружочек. Петь, танцевать. Хаски любят. Дальше мы опять рисуем фото. Фото. Пишем. Много будет фото в паспорте. И это. Тут пишем поездка. Куда разрешено поездка? Разрешено ехать. Ну, типа в Испанию, там, Африку. Так. Фу, я уже записала. Вот. Разрешено ехать на море, в Испанию, в Индию, в Екатеринбург, в Москву, в Урай, в Нижний Новгород, в Красноярск, в Краснодарск, в Петербург, в Екатеринбург и еще раз. И вот. Еще же вот. Еще я добавила море соленое, Красное море и Черное море. Конечно, там акула водится, кроме соленого. Дальше идем. Вот тут вот пишем. Сколько лет? Мешается мне. Пригну-ка. Вот тут вот пишем. Сколько лет? Лет. Год, наверное. Вот. Лет 1 года. Блин, надоело эту челку отращивать. Хочу уже подстричься. И вот тут вот, прям начинаю вот тут вот, фото. Это со своей семьей и со своей собакой, питомцем или это. Фото. Фото написала. Ничего. Фото.
впервые ошибку сделала в паспорте. Реально. Ну и вот что у нас получилось. Похож на паспорт же. Да. Я пока что не сделала, потому что у меня его еще нету. Я пока что... И в следующем видео я нарисую. Новую собаку. Ой, покажу, что я нарисовала. И нарисую еще одну собачку и покажу вам. Ну, а на сегодня все. Всем пока. Подписывайтесь на канал Бочалик Ксения. Ставьте лайки. Всем пока.